Я первый раз за 9 лет смотрю новости с Дмитричем. Дмитрич-то смотрит. Я-то не смотрю. Ты посмотрела, знать маленько будете. Знаю, Где вы живете? короче, я ему объясняю, говорю, я-то вообще по-другому живу. Я даже на себя, как на персонаж смотрю, со стороны. А на остальных-то тем более. Да, Дмитрич? Да, я рад. Чихай! Нет, нету. Не хотит. Мы хотим записать, как Дмитрич чихает. Я также. Давай. Назревай. В этот раз слабенько было. Господи Иисусе. Насмешил. Аллергическая реакция на алкоголь. Да, а ты как думала? Так просто на продукты что ли? На плов. На женщин, на плов. Подписчики пишут, хотим Дмитрича блогером видеть. Да. Давай. Дмитрича блогеры. Давай. Да. Чихай. Чихай. Сама чихай.